Приветики всем. У нас начинается прямой эфир с Черменом Золотовым. Сейчас дождемся, когда он присоединится. И сегодня будет огненный прямой эфир. Давай. Ожидаем Чермена. Чермен Зотов на связи. Приветствую тебя, Ольга. Здорово! Привет! Как там Москва? Сегодня два очкарика будут общаться в прямом Да, эфире. вообще. Смотри, какие даже очки у нас с тобой в этом в синхроне одинаковые. Да, это круто, Ольга. Рад тебя видеть, рад Привет, слышать. дорогой. Да, Скажи, взаимно. пожалуйста, ты сейчас находишься у нас в какой стране? Я сейчас нахожусь в Таиланде. Уже В 10-й Таиланде. месяц пошел, да. Да, на Вот Сиамском мы заливе. как раз об этом поговорим в том числе сегодня, потому что наша Давай. тема сегодня звучит «Как выйти замуж и жить на берегу моря». Вот. И ты знаешь, получается, что карантин у нас в России есть, а у вас как там вообще с этим? Слушай, у нас тоже карантин. С 23 марта Таиланд ввел чрезвычайное положение в стране. У нас есть комендантский час с 22 вечера до 4 утра. Нельзя перемещаться по дорогам, если тебе нет на это какой-то особой необходимости. Ух ты. Но купаться в бассейне можно? Купаться в бассейне можно, даже Ну голышом, и даже с утра до вечера. И Все, даже в конце без эфира ты ограничений. прыгаешь в бассейн. Хорошо, договорились. Как бы будем подумать И все рейтинг. будут ждать конца эфира. Отлично. Не, я реально могу прыгнуть вообще, прям за мной не заржавеет. У меня шикардосный бассейн, я не шучу. шикардосный дом. И чтобы выйти, на самом деле, замуж и жить на берегу моря, достаточно купить билет Москва-Бангкок и снять дом. Совершенно сопоставимо с ценами в городе Москва. Не настолько это мечта какая-то такая, знаешь, какая-то анреальная. Все достаточно проще, когда начинаешь двигаться к чему-нибудь и куда-нибудь. Но я Упакованная думал, абсолютно... что сегодня будет все сложно, какая-то волшебная формула нужна. Оказывается, все так просто. Просто купить билет и приехать в Таиланд. Вообще все просто на самом деле. Начать, наверное, задавать себе правильные вопросы и получать на них правильные ответы. Все же Вот внутри давай нас, и ты поговорим об прекрасно этом. это знаешь. Давай Да. поговорим об этом, да. Я знаю, что ты являешься одним из главных специалистов по расстановкам, по ГСР-системе у нас в России. И многим непонятно вообще, что такое слово ГСР. Скажу честно, до знакомства с тобой мне тоже не было непонятно, что это означает. Поэтому давай расскажем людям, что означает твоя вот эта методика, которой ты помогаешь многим людям, ГСР. ГСР расшифровывается глубинная система развития. Это современная система саморазвития, ключевое. Вся методика основана на том, что человек начинает работать над собой. Вход в точку первого модуля – это возможность менять свое состояние. Во-первых, это уровень ответственности человека, когда он не перекладывает на кого-то и на что-то, а начинает совершать реальные шаги по своим изменениям, состояниям. Мы стараемся уйти от слова расстановок и сейчас используем слово ГСР-сессии, потому что расстановки нас очень сильно присоединяют к Хеллингеру, а мы отличаемся от Хеллингера тем, что человек самостоятельно сам может работать над своим собственным состоянием. Вот особенно сейчас, в условиях карантина, когда все закрыты дома. Но это же невыгодно. Это же вам невыгодно. Человек, когда начинает работать сам над собой, он сталкивается с ситуациями, которые он может не разрешить, потому что человеческая система очень сложная. И ты, когда начинаешь разбирать этот клубочек такой, знаешь, такой ниток сам с собой, ты потом все равно приходишь к опытным и говоришь: я уперся в ранговый барьер, я хочу МЖ-отношения, а у меня нифига не получается. Я 10 лет уже к этому топаю, это я уже про себя начинаю рассказывать. То есть я 10 лет пыталась строить отношения, а у меня получалось строить бизнес, но не получалось строить отношения. И я не смотрела. Я помню. Я не смотрела, почему у меня не получалось строить отношения. Это же больно. А с кем-то я могу поглядеть, и мне человек может помочь этот клубочек развернуть, размотать, и дальше я уже снова делаю шажки. Но ключевое делать самостоятельно. Работа над собой на самое сложное. И если ты меня спросишь, как я встретила мужчину и вышла за него замуж, я тебе скажу, что обязательно абсолютно случайно. Абсолютно случайно. И вот эта система позволяет адекватно
ну, самому себе ввести себя в состояние равновесия. Вот сейчас есть какая-то вовне паника какая-то в стране, в мировом уровне. Нас начинает всех лихоманить, нас начинает всех трясти. Даже по мне прошлась эта ситуация, я получила разведку боем по поводу своего ребенка, но устойчивость и адекватность, понимаешь, когда ты в состоянии нуля, мы так называем, равновесия, ты сам туда, не медитация зашел, не аффирмация зашел, ты в состоянии нуля реального внутреннего гармоничного спокойствия, у тебя спектр внимания, как выйти из ситуации, гораздо шире. И это все дает работа над собой, это все дает Скажи, система пожалуйста, ГСР. вот ты сказала, что какие-то сложные вопросы нужно обращаться к мастерам ГСР, специалистам. А какие вопросы можно решить самому? Вот если я захочу освоить эту методику, какие вопросы я точно смогу решить сам? Ну вот смотри, все поверхностные чувства, то есть человек, который вот живет сейчас, вот ты сейчас в замкнутом пространстве, давай пример, допустим, тебя. Вот ты Давай. сейчас сидишь с супругой в замкнутом пространстве, вы долгое время находитесь в В постоянном одном контакте. До пространстве. Да, в этого, контакте. да, до Да. этого у тебя была работа, движуха, ты постоянно активный такой, скажем так, экстраверт, а здесь хоба, и тебя закрыли, и у тебя поднимаются какие-то состояния. Ты любишь свою жену, и ты не понимаешь, почему у тебя эти состояния поднимаются, почему вот это начинание мельтешения начинает тебя как-то раздражать или не раздражать. И вот это состояние, которое поднимается, человек может сам себе подчинить, сам себе убрать. Ну, грубо говоря. То есть выставляем состояние чувства на листик, растождествляем внутренний мир, переносим во внешний, и работаем по четкой методике. Знаешь, как 30 минут походил по полу по листикам, у тебя стабилизировалась система. Ну, если ты помнишь, когда я тебе делала расстановку, ресурс высвобождается, уходят Да. фокусы внимания с какой-то проблемой. Мы тогда, по-моему, по поводу папы с тобой решали. И у тебя Да. ресурс высвобождается, ты начинаешь видеть то, чего, на куда тебе не хватало ресурса. И вот в принципе, то есть в качестве тест-драйва, если захочешь, после окончания эфира мы с тобой можем засинхрониться, и я в очередной раз тебе сделаю расстановку, и ты посмотришь, как это работает здесь сейчас, когда уже есть некое напряжение внутри себя. То есть когда изменилась реальность, и внутри эта реальность, она еще поддавливается какими-то состояниями. То есть любое Расскажи, поверхностное пожалуйста, как чувство. это... Вот я-то знаю, но расскажи, пожалуйста, нашим подписчикам, как это все происходит. Вот если человек хочет изменить внутри какое-то состояние, он, получается, сначала должен научиться этому, да? То есть он приходит к Да, тебе и говорит, я хочу научиться. Что он дальше либо происходит? приходит к специалистам, которые к опытным, которые уже в системе, у нас более 300 человек, которые имеют право работать с клиентами. То есть либо он приходит на КСР-сессию, которая стоит какого-то определенного ресурса с каким-то запросом, понимает, что эта техника работает, то есть ему опытный специалист показал, как это работает, он увидел результат внутри, увидел результат вовне, то есть ему стало легче принимать какие-то решения, и он увидел то, чего до этого не мог увидеть самостоятельно, либо перестал фокусироваться на каких-то проблемах. Он увидел, что техника работает, он может купить первый модуль, он стоит всего 14 тысяч для онлайн-обучения, которое сейчас массово везде пропагандируется, для Вполне доступно. вообще вполне доступно. Все, он тут же попадает сразу в беседку, где его курируют опытные люди, и шаг за шагом, степ-бай-степ, ему помогают осваивать самого себя, научиться слышать себя. Большая проблема в том, что мы себя не слышим. Мы очень много живем в голове и думаем, что из головы принимаются Согласен. стратегические решения, а решения принимаются вот отсюда. Когда мы хотим купить автомобиль, мы, как правило, хотим приобрести какое-то состояние. И думаем, что приобретая автомобиль, мы получим счастье, свободу, удовлетворение. А Да, это точно. чувства, они внутри. И когда у тебя уходит привязка к автомобилю, у тебя Так, появляется состояние какой-то свободы внутри, и ты так. уже более чище, эффективно направляешь свой ресурс вовне. Тебе, может, автомобиль нафиг никуда не сдался, либо ты будешь Ну, его либо он функционально появляется использовать. легко, да? Либо он появляется легко и, ну, то есть без убегания. Почему тебе хочется свободы? Потому что тебе сейчас не свободно. А почему тебе не свободно? И вот это вот корешочек начинает отматываться. 100%. Пути два. Прийти к специалисту или прийти, приобрести первый модуль. Но вот сейчас у нас прошло недавно обучение третьего модуля, это диагностика. Нам выдали волшебные инструменты, магические, как волшебная палочка, называется «Хорошее решение». Люди И любят мы, волшебные палочки. да, Так, да, вот нам выдали, у нас было 65 расскажи. человек, и каждому выдали по волшебной палочке. Нас почистили, починили, чтобы мы адекватно
скрэк-спэк-смэк сделали. Называется хорошее решение. То есть во время диагностики человек приходит с запросом. Ну, например, сейчас у людей валятся бизнесы, и они в панике из-за внутреннего состояния не понимают, куда направлять ресурс. Он и так лимитирован. У него что-то завалилось, он не знает, как, может быть, сэкономить на депозите, оставить и потом в голодное время использовать. Срабатывает опыт предков, что будет война, будет плохо. Либо этот ресурс направить в новое, а новое всегда опасно идти, а когда у тебя фрустрация за окном давит, коронавирус и все остальное, ты на фрустрации боишься принять ошибочное решение. Вот диагностика дает возможность посмотреть, где у тебя на самом деле на тобой влияет чувство, а где у тебя ресурсные потоки, куда тебе на самом деле вкладываться, где у тебя точка роста, роста ранга, роста дохода, роста твоей самодостаточности. Вот как бы Очень круто. Да, круто. Очень круто, очень интересно. А что получается дешевле? К специалисту обратиться или модуль купить? Ну, к специалисту обратиться у всех разные стоимости. Твоя консультация сколько стоит, если, допустим, я хочу обратиться к тебе? Сколько будет стоить консультация? ГСР-сессия будет для тех, кто придет к нам сейчас после твоего эфира, со скидкой будет 10 тысяч рублей стоить. Всего 10 Классическая цена, да, 15 тысяч рублей. Если придут на диагностику и захотят написать отзыв и сделать сторис, я это сделаю в подарок. Если человеку не нужно писать отзыв, он не хочет заморачиваться, ему нужно четкий, то есть ранговые люди, им нужно заплатить, получить результат, они готовы писать, не готовы там что-то распространять. Я человеку даю 60% скидку, всего за 4 тысячи он может получить ориентир один из, куда ему двигаться на основе его внутреннего состояния. Да, диагностика. Та самая диагностика. Да, та самая диагностика с волшебной палочкой хорошего решения, да. Прикольно. То есть человек может за 4000 рублей, грубо говоря, понять, что его внутри беспокоит и как ему дальше, в каком направлении двигаться, чтобы это убрать. В точке здесь и сейчас. Вот да, вот в точке здесь сейчас, то есть есть какой-то срез, какой-то у него, и он потерян, он не понимает, куда двигаться. Система ресурсов, то есть все специалисты ГСР, они способны настолько чисто заходить в систему клиента и видеть, где у него, куда энергия движется. То есть мы сенсоры, то есть мы, когда начинаем друг с другом общаться, мы взаимодействуем, как правило, ну, на каких-то, знаешь, такой внутренней интуиции и эмпатии друг к другу. Вот это вот все, это внутренняя наша энергия. Она нас куда-то приводит, либо не приводит. То есть у каждого есть какое-то, ну вот, мы же как-то дожили до этой точки здесь сейчас. Вот ты на каких-то своих потоках пришел в уровень своего ранга, дохода, какой ты папа, какой ты муж, какой ты сын, какой ты бизнесмен. От чего это зависит? На твой взгляд, слушай, куда я пришел, из каких составляющих? От эффективности использования ресурсов, выданных твоей родовой системой. То есть ты как по накатанной пошел, то есть тебе вот что-то передалось по роду, оно передалось более-менее адекватно и чисто, оно передалось, знаешь, как без сопротивления. Обычно люди, когда происходит сопротивление, они разворачиваются и идут туда, где легко. Если двигаться... Ну, получается на своих потоках, то люди так и двигаются. Их развернули, они пошли. А есть такое, что тебя развернули, тебе закрыли поток, и ты стоишь, и не понимаешь, куда идти. То есть это твой собственный внутренний ресурс родовой системы, который тебе выдан. Если его почистить и посмотреть именно тот ресурс экспертный, на котором ты едешь, ты коммуникабелен, ты связываешь людей, это твоя прям экспертная часть. Пошел вот разбор. Да, если его начать, его начинать еще больше расширять, то ты начнешь, скажем так, еще больше выходить на другие уровни ранга и эшелона. То есть для своего окружения ты уже level 800. То есть все знают, контакт с черменом, он всегда приносит ресурс. То есть довериться тебе, ты будешь продвигать везде и все до человека. То есть, ну, как бы это уже проверенная точка. А тебе это уже немножко, как бы, вот как мне кажется, уже хочется чего-то другого. Ну, я просто помню еще по предыдущим разговорам. Вот это чего-то другое, но неизвестно. И не видно. Поэтому и вот на твоей консультации я могу понять, чего мне хочется, чего другого. Да. Ты умеешь заинтересовывать. Круто, молодец. Ну, хорошо, стараюсь. Я готовилась. Скажи, пожалуйста, наша сегодняшняя тема заявлена «Как выйти замуж и жить на берегу моря». Поэтому первый вопрос. Как выйти замуж? Я помню тебя еще не замужней, я помню тебя еще свободной девушкой, и буквально за считанные какие-то месяцы ты захотела и вышла замуж. И я офигел такой. Я такой жене говорю, ты видела, Ольга, там какая молодец. Я говорю, вроде бы недавно только заявила о своем желании и уже на замужем.
А многие девушки по 30 лет ищут, всю жизнь ищут и не могут найти. Как ты это сделала? Это Ну, тоже я сама ГСР? офигела. Это тоже ГСР, 100%, потому что это только работа над собой. Честно, я уехала в Таиланд заниматься повышением своей квалификации, то есть переквалифицироваться полностью из бизнесмена, предпринимателя, консалтинга в специалиста ГСР, потому что для Так, меня это точка будущего. И я занималась личностным развитием, вкладыванием в себя как специалиста, чтобы чисто преподавать метод, чтобы хорошо делать расстановки, чтобы не уходить в свои заглюки, а видеть, что нужно клиенту и вести клиента в свой результат. И вот как бы шла, чинила себя, чинила. И на одной из расстановок пришел мужчина, у него было так, непринятие женского ресурса. У меня было уже 2 года отношений с женщинами, и я вижу, что на мою сексапильность, на мою открытость он тянется, но не может принять. То есть он как бы, знаешь, как сторонница, как будто как я ему его даю, а он такой, так. типа, кому это? Вот тому человеку или мне? Я говорю, ты почему его не принимаешь? Он говорит, а у меня все закрыто. Я говорю, приходи на расстановку. И вот одна расстановка решила нашу судьбу. Мы были дистанционно, он был в Москве, я была уже здесь, в Таиланде, и он пришел ко мне на кураторскую работу, он стал чиниться, он стал открываться женщинам, стал открываться моему ресурсу. У него, ну, он давал мне обратную связь, что вот у него и он стал смотреть на девушек, на других по-другому. То есть у него как будто, знаешь, как открылся какой-то иной мир, что женщины Так. существуют, и не только потому, что они приносят боль. Ну и все, и как-то это очень быстро закрутилось. Первые расстановки у нас были в начале ноября, 5 декабря он уже прилетел ко мне В жить. начале ноября, а 5 декабря он прилетает уже к тебе. Так И вы там... после 20 лет после 20 лет проживания совместного с Москвой, то есть он столицу выбрал Офигеть. просто, то есть ва-банк, он купил билет в один конец. Я говорю, как ты вообще, С ума сойти. как ты? Ну, будучи достаточно социальным человеком, он очень крутой системный администратор, такой, знаешь, аналитик, прям от мозга костей. И взял, оставил Москву, активы, имущество, работу. Но работу не оставил, но как бы вот одну жизнь поменял на другую. Ну, отчаянный парень. И вы прям поженились? Мы прям поженились, но мы не доехали до Бангкока, ну, то есть не поставили вот эти вот какие-то там штучки. Я хотела поменять Ага. фамилию, а выяснилось, что фамилию можно менять только в России. Консульство не меняет, Ну, это не самое поэтому... главное, я думаю. Ну, как бы да, да. Главное, я получила подарок свадебный. Я реализовала свою мечту и побывала на Мальдивах. Вот это самое главное. Класс. Программа, программа девочки реализована, и все. А ты не боишься его настолько сильно прокачать, что его потом заберут другие женщины? Это были страхи первоначальные. Так, Но у меня есть в системе такой поток, знаешь, как помыть, накрасить, причесать и отправить в свободное плавание. Я даже так. делала тестирование истоком магии, и там это моя ключевая, ну, как мое предназначение. Только делать это на мягких ключах, а не на мужских, знаешь, как вот предприниматель. Со мной на самом деле не забалуешь, если ты не делаешь то, что нужно делать, я как бы достаточно в этом месте жесткий товарищ преподаватель. То И есть вот здесь мне женщина нужно было... должна дать свободу, но при этом быть настолько ресурсной, чтобы мужчина вообще не хотел куда-то уйти, правильно? Слово «не хотел» неверно, это компенсаторно, это ограничение его свободы. Так. Хотел, чтобы, то есть дать человеку такую возможность, чтобы мужчина брал ресурс отовсюду. От чашки кофе, от взаимодействия с собственной секретаршей, от общения, от видения каких-то картинок женских красивых тел. То есть мужчина наполняется отовсюду. Если он наполняется отовсюду, и плюс ему еще женщина дает это ощущение свободы, у него 100% будет ранговый рост, ну, ему будет захотеться этим, ну, как надышиваться. Но вот Ну, это... моей жене не нравится, когда я лайкаю красивых девушек в социальных сетях. Ну, пусть Анечка мне напишет, мы сделаем еще одну расстановку, и у нее будет все Отлично, я хорошо отправлю тебе ее. с доверием к тебе, потому что она пришла всего лишь на идеальное отношение, и она совсем по-другому тогда. Всего лишь одна расстановка, и она мне писала абсолютно искренние, честные такие отзывы, что у нее много поменялось. Поэтому отправь свою любимую супругу, и твоя внутренняя, Супер. скажем так, женщина и мужчина, они станут более открытыми друг к другу. Все, что мы Правильно? мешаем партнеру другому, это наши собственные глюки. То есть, когда мы видим в том, что нас кто-то
может предать, может изменить, это внутреннее состояние. Это мы на него зеркалим то, что мы на самом деле можем предать и изменить. Так человеку очень сложно это увидеть, Чермен. Ну, то есть, как бы это реально нужна сила воли и отдергивание себя, и тотальная работа каждый день. То есть, когда ты не 100%. так делаешь, а это претензии к самому себе, это я не так делаю. Но Да, мне да. сказать самой себе стрёмно. Это же сразу нужно посмотреть, а что это я себе с собой не Да, удовлетворена. да, да. Поэтому я на партнера перекладываю. Слушай, ну наша тема «Как выйти замуж», а давай мы расскажем про то, как не выйти замуж. Какие самые частые ошибки делают девушки, которые препятствуют себе, опять же, в том, чтобы выйти замуж? Ну, они думают, что это кто-то им принесет на блюдечке с голубой каемочкой. Если они думают, что их встретит принц где-то на улице, когда они пойдут там в магазин в Ашан, либо в Пятерочку, Так, и он их заприметит и увидит, скажет: ты женщина моей мечты. То есть так, это первый миф. То есть отношения, любые отношения и любое достижение цели, а семья – это определенный проект, то есть это путь. Во-первых, нужно задать вопрос себе: а зачем тебе выйти замуж? так. Что тебе в жизни не так сейчас, и что ты приобретешь, когда ты выйдешь замуж? То есть какую дырку тебе мужчина закроет? Вот когда женщина увидит, какую дырку закроет, убрать эту дырку, потому что она пытается, мужчина, закомпенсировать свою неудовлетворенность. Как правило, на самом деле, женщины не хотят выйти замуж. Они думают, что мужчина поможет им решить. И если Так. у каждого свои мотивации, и вот если найти эту точку мотивации у каждого на своей, зачем ей выйти замуж? Ну, то есть, типа, минус закрывается плюсом. И вот этот минус убрать даже в расстановочной сессии, у женщины появляется точка баланса. Она по-другому смотрит на себя, она по-другому смотрит на мужчин. И к ней придет мужчина на резонансах, которые у нее есть. Отдавать ресурс. Не взять у мужчины что-то и залатать свою дыру, а просто выдавать. Когда женщина ресурсна, наполнена в потоке, вообще артиллерию поставь мужчин, они захотят и ее, и быть с ней рядом. Вопрос в ненаполненности женщины. Ну, как бы Как ГСР этой решает. То есть у нас все женщины в первую очередь женщине чинят себя. наполняться? Убирать Давай нарушения несколько внутри. инструментов, Убирать. как женщине наполниться. Давай. Ну, поскольку я от кончиков ушей до хвоста адепт ГСР-системы, чинить себя. Ну, то есть можно чинить разными способами. А Чинить мы свой все внутренний сломанные, мир Ольга. Мы все сломанные. в хлам вообще. Вот Все. прям в 100%. конкрет. То есть нет среди нас 200. не сломанных. 200. Таких 200. правильных. Нету. 200. 200%. Потому что у нас есть огромное количество поколений сзади, которые как-то жило. Какое-то жило хорошо, какое-то жило плохо. И вот это все наследие к нам прикатило, все страхи. Ну вот даже элементарный пример. Нас закрыли в домах, и у нас отношение поменялось друг к другу. Вот просто нас тупо закрыли в домах. И Так. мы утром просыпаемся, и мы какие-то другие. Что поменялось-то? Есть еда, есть питье, солнце, метеорит не упал, а что-то Туалетная внутри бумага, поменялось. гречка. Туалетная бумага, гречка, да, жена красавица или муж в репродуктивном. Занимайся сексом с утра до вечера, кайфуй. Как бы делай то, чего ты не мог делать с партнером. А у нас совсем по-другому на это реакция идет. А И если это не стоит? наследие. Если не стоит? Смотришь, почему не стоит, приходишь на ГСР-сессию, вопросы импотенции – это психосоматика. То Стоять есть, будет, если как у муж не 18-летнего. хочет, если муж не хочет секса 3 раза в день, значит, у него тоже что-то сломано. Если муж не хочет секса, а кто хочет секса 3 раза в день? Жена? Ну, допустим, как должно быть, как ты считаешь? Вот моя жена А, хочет 3 раза в день, допустим. Блин, я тоже хочу 3 раза в день. Ну вот Я вот расскажите, а буду- как быть мужу, который не хочет 3 раза в день? Вот я, например, не хочу Ну 3 раза в вот, день. ну если без шуток, реально, то есть мы Абсолютно. последнее время, вот мы прожили 4 месяца вместе, и мы уперлись в то, что у него пропало сексуальное желание. А я женщина темпераментная, мне прям хочется больше. И мы Так, стали смотреть в барьеры, в сексуальные, и откопали штуки, что ему женщины настолько много причиняли боли, прям дикой боли, что ему открыться женщине, даже такой, как мне, мы, то есть все проблемы выставляем на листик. То есть у нас нет ситуаций, при которых, но нет шансов, что мы можем согласен. разойтись. То есть То есть мы секс даже это если про открывание себя, да? То есть это... Да, да, секс это про открывание себя, а открыться себе или кому-то другому, это, ну, как, ну, мы все закрыты. Мы закрыты сами от себя. И здесь, знаешь, как здесь прям как бы ювелирно, аккуратненько
попрошу Максима, если он меня смотрит, связаться с моим ребенком для того, чтобы мы прямой эфир не прервали. Вот. Вот пишет, это же про обмен энергией. Или это что-то другое? Про обмен энергией. Про секс? Ну да, это обмен энергией. Если человек закрыт, он не открывается во время сексуального контакта, и, соответственно, обмен энергией происходит как-то со стороны мужчины в закрытом виде, со стороны женщины в открытом виде, и, как, знаешь, как рассинхрон. То есть кто-то принимает и не отдает, кто-то просто только отдает, и получается ощущение, что мужчина на меня не обращает внимания. Но это сугубо личные внутренние состояния, которые нужно чинить. Вообще должно быть вообще пофигу. То есть внутри должно быть настолько как самодостаточное состояние, что вот есть у тебя секс или нет у тебя секса, тебе клево. Но ты когда внутри, ну как на потоке жизни, ну мужчина не может мимо такой женщины пройти, которая ресурсная и жизнерадостная. Ну, понятное дело, вот нам пишет, какая тема. Тема «Как выйти замуж и жить на берегу моря». Вот так мы заявили сегодняшнюю тему. Хотя мы поговорим о разных темах, в первую очередь касающихся психологии, каких-то своих программ, проблем, решений их. Вот, и как войти в ресурсное состояние. Вот больше мы сегодня говорим про это, потому что выйти замуж, жить на берегу моря, заработать деньги, красивая машина, это все уже последствия ресурсного состояния. Правильно, Ольга? Поэтому Да, самый главный совершенно вопрос, верно. он глубже, чем просто выйти замуж. Кто-то хочет выйти Совершенно замуж, верно. кто-то уже вышел замуж. Вот, у кого-то другие задачи. Ресурсное состояние позволяет решать любые свои вопросы, любые задачи. Получается, что если все-таки женщина хочет 3 раза, мужчина не хочет, то опять же можно прийти на ГСР, и либо мужчина захочет 3 раза, либо жена перестанет хотеть 3 раза, правильно? Либо она свой ресурс направит в другое место. Но Другое в место. отношениях на самом деле чинить нужно обоих партнеров, и ты знаешь это как бы лучше меня. Это два Конечно. человека. То есть отношения – это двухсторонний процесс. То есть кому-то чего-то не хватает, а кому-то достаточно. То есть это внутреннее состояние, у кого-то дефицита, а у кого-то переполнение. То есть просто выясняется, у кого что не так, и выравнивание, убирание сценариев. То есть просто, как мы заложники своих внутренних родовых сценариев. Мы хотим, может быть, а у нас не стоит. И, как правило, это не потому, что нам не хочется секса, а у нас какое-то непонятное внутри состояние, с которым мы не знаем, что с ним сделать, куда его приткнуть-то. Голова-то хочет, а тело не хочет. И вот это соединение с собой внутри и дает система КСР. Ну вот здесь девушка пишет про то, что сейчас актуальнее, как выйти на работу, а не как выйти замуж. С этим Актуально, можно как выйти как-то на работу, поработать? перестраивать. Я думаю, ты, как никто другой, и я тоже, будучи, то есть искать новые возможности. А возможности всегда море. То есть забыть про прошлое, его уже не будет. То есть данность другая. Учиться самоопределяться и самореализовываться в ограниченных условиях. Вот мы сидим в 4 стенках. Значит, нужно монетизировать себя, изучать новые навыки, новые знания, находясь в 4 стенках. Слава тебе, Господи, у нас есть интернет, и там возможности вагона маленькая тележка. Нетворкинг, использование клиентских баз разных сфер деятельности, обмен, создание дополнительной какой-то полезности готовых продуктов. Да вообще миллиард возможностей, просто бери и делай. И начиная делать, можно понять, работает это или нет. То есть сидя, рассуждая просто так, ничего не получится. Вот мой первый шаг, который я сделала, я вернулась к себе. То есть я поняла, что сидя в 4 стенках, даже в Таиланде, даже в доме, в котором есть собственный бассейн, и есть все условия, еды, питья, Таиланд стоит по безопасности, медицине, входит в десятку лучших стран, и здесь все как бы настроено на то, чтобы коронавирус не распространялся. Все, у меня безопасность здесь закрыта, но у меня есть ресурс выдавать людям, чтобы они были психологически устойчивы. То есть никто не отменяет медицинские показания, никто не отменяет самоизоляцию, никто не отменяет иммунитет, но есть еще психическое здоровье. И психическое здоровье на самом деле сейчас выходит на первое место. Как бы это ни было банально, как бы не было это заезжено, свое собственное самореализация и развитие зависит от того, чем мы наполнены внутри. Страхи нам сейчас мешают двигаться. Используйте любые возможные, доступные способы, чтобы вы были психологически устойчивы. ГСР один Согласен из этих полностью. техник. Все. Согласен То есть полностью. Вчера мы проводили, кстати, конференцию «Как написать свою книгу». Я сказал ребятам своим, членам клуба: ребят, сейчас самое лучшее время сесть и написать свою книгу. Кому-то записать свой курс, кому-то заняться все-таки
онлайн-переводом своего бизнеса? Когда, если не сейчас, вот самое лучшее время научиться вести бизнес свой в онлайне? Потому что многие хотели, но как-то думают, да, потом как-нибудь, потом. Вот сейчас, здесь сейчас у вас есть возможность. Вот, поэтому вчера вот очень полезно все это было обсудить. И многие прям после конференции начали писать свои книги. Это очень круто. Да, я была вчера, кусочек увидела конференции, достаточно очень осознанные люди, и при этом предъявлялись те, у которых уже сделаны первые шаги в эту сторону. То есть кто, ну, кто уже на этом пути идет. На самом деле очень сложно сделать первый шаг. Вот прям реально сложно. То есть процесс самопредъявления в этом месте, он Да, такой на уровне фрустрации. Если поделишься своим опытом где-нибудь, может быть, сейчас. То есть вот мне, допустим, вчера, я тебе сразу говорю, мне было страшно нажать на кнопочку и сказать «Здрасте, привет». То есть микрофон. я не ожидала, да. Ты такой, кто еще? И я такая понимаю, что как бы, ну вот, возьми. То есть как бы 75 человек, живая аудитория, возьми и Да, предъявись. предприниматели. Да. Да, предпринимателей. И то есть вот из этих маленьких непобед и складывается наше движение вперед. То есть либо мы предъявляемся и используем возможности. Вот я вчера, по сути, эту возможность не взяла. Я сняла состояние, его подрастаивала, и сегодня готовилась к эфиру для того, чтобы, ну, чтобы я понимала, чтобы я выдала максимум полезности, которую я могу принести людям. Максимум. И я хочу ее принести, потому что именно сейчас вот эта вот устойчивость психологическая, она важна как никогда, чтобы не съехать с катушек. Оля, с какими запросами чаще всего к тебе обращаются люди в последнее время? Все равно, знаешь, как я для людей ассоциируюсь с бизнесом, я для людей Бизнес. ассоциируюсь с деньгами. Ко мне приходят за подчинкой личных денег, ну то есть как бы где деньги, Зин, и Да. за ростом в ранге. Я структурированная личность, я обожаю выстраивать стратегии, то есть я вижу у человека его плюсы и минусы. У меня прям, знаешь, как включается прям какой-то кураж, когда выставить ему точки и показать вот это вот сюда. Вопрос в том, чтобы пойдет туда человек или нет, понимаешь? Оль, Мы а все вот хотим получить. смотри, вот в плане денег это очень интересно, моя любимая тема, деньги и духовность. У меня даже конференции раз в год на эту тему проводятся. У каждого человека есть, наверное, свой ресурс, да, и какой-то свой потолок. Как ты считаешь, есть этот потолок или его не существует? Почему некоторые люди зарабатывают 30 тысяч рублей, одни 50, другие 100, другие 500, а кто-то зарабатывает 10 миллионов в месяц? От чего это зависит? От ресурсности системы. То есть кому-то повезло, посчастливилось родиться в роздовой системе, в которой ранговые энергии прокачаны, в которой ранговые энергии были реализованы в предыдущих поколениях. Ну, просто повезло. То А есть есть кому-то не удача, просто повезло. есть удача, не надо ничего делать, просто в Ну, нужное как время бы, родился в нужной семье. ну вот смотри, давай как бы приведем пример нас с тобой. У тебя есть максимальный чек, у меня тоже есть максимальный чек в месяце. Я когда-то его достигала, потом у меня случилась разбалансировка в бизнесе, закрытие бизнеса, перестройка на новый, и я в новом сейчас профессии, достаточно ресурсной, экологичной, я не могу достигнуть того чека. То есть я не могу достигнуть того дохода вот так вот на раз, два, три, как у меня было. А Да. доход у меня был достаточно приличный. То есть где-то там он исчислялся 6 нулями, и он был на протяжении 2 лет как минимум. То есть даже используя навык, который у меня был, а он был компенсаторный, то есть я топала в деньги, потому что мне делали больно. Я починила свое больно, да хрен мне теперь деньги. То есть у нас семейный бюджет где-то около 500 000 рублей, и его хватает на содержание дома, на содержание машины, на какие-то закрытые, ну, необходимые расходы обязательных платежей, там, содержание дочерей, ну, семейные такие расходы. Немного уходит на закрытие долгов, потому что меня никто от них как бы еще не освободил и не амнистировал. И, соответственно, ну, то есть необходимый минимум. Да. Таиланд, бассейн, еда, фрукты, манго. Нахрена мне двигаться дальше? Вот нахрена, скажи? Вот И как это выходить из вопрос этой зоны зоны комфорта? комфорта. А как выходить? А, Или вообще нет смысла ну вот выходить из этой смотри, зоны? коронавирус всех выкинул из зоны комфорта. Да, здравствует Кстати, да. кризис. Круто. Все, кризис Это правда. рулит. Во время кризиса сейчас кто есть кто очевиден. Прям реально очевиден. У кого деньги был компенсаторным моментом, у кого он, скажем так, движущая сила, а кто просто ну, как не знает, как дальше его использовать. Ну, допустим, был розничный магазин закрылся, все, человек упал по рангу, и он Да. как разрушился, и он не знает, как встать с колен.
То есть он шел по одной линейке развития, забрали, и он не может. Вот это вот и есть данность, которая выдана по роду. То есть человек линеен, он чего-то один освоил и идет. Обстоятельства внешне остановились, он останавливается. Чинить себя. Все внутри. То есть реально достигнуть чего угодно. Вот я сейчас в ту точку, в которую... То есть мне нужно реально объективно выйти в доход в 1,5 миллиона. Давай с тобой сделаем, знаешь, как декларацию. Ага. Да, или челлендж, или декларацию. То есть, ну, к июню месяцу я должна зарабатывать, ну, Все, порядка мы 1 миллиона записали. рублей. Сегодня 10 апреля, 12:36. Ольга, к июлю, да, или к июню? Ну, в течение июня, то есть я должна уже Давай, закрывать чеки. до моего дня рождения, до 7 июля, ты выходишь на 1,5 миллиона в месяц. Отлично, отлично. Все, мы это Ну, так, записали, ну, зафиксировали. Запись отлично, сохранится. да. Вопрос только в том, зачем нужны эти 1,5 миллиона. Получается, это опять же нужно поднять свои запросы, свои расходы до 1,5, чтобы столько зарабатывать. Или можно без этого? Нет, у меня есть собственная цель, то есть куда двигаться. Я в обучении, которое стоит денег, и есть обмен энергиями. Одна из дам у нас сегодня сказала, чем больше мы отдаем, тем больше мы получаем. Внешняя ресурсность, принятие внешнего ресурса зависит от нашей емкости. То есть, когда ты Да. выдаешь безграничное количество ресурса нон-стопом, у тебя открываются возможности, ты как бы, ты знаешь, как добавляешь в пространство вариантов, ну, как много-много-много наполнения, и оно начинает на тебя откликаться. Ну, если прям совсем по-простому, ну, как работает ресурсная система, нужно все время выдавать, все время предъявляться, все время транслировать ресурс. Тогда люди, видя, как ты живешь, как ты ресурсно продвигаешься, им захочется делать так же. То есть это точка эволюции человека, по сути, жить в ресурсе. Не от проблем убегать, а жить в ресурсе. По То большому есть счету, ты весь этот благодарна, кризис... получается, тому кризису, в котором мы сейчас находимся, за то, что благодаря этому многие подчинятся и начнут новую жизнь, и уже не от компенсаторики, не от доказывания, не от закрывания своих дыр, а пойдут по-другому. Как? Да, да, Как я они пойдут? придерживаюсь. Какой другой путь? Как он называется? Когда точка выбора идет на желание. Вот По точка выбора, радости. то есть Я называю это по радости, путь по радости. да, по радости. Ну, Жить по да, радости. соразмерно твоим, по радости. Вот в точке выбора, и притом честно признаться, что ты сейчас в точке радости, а не для красивого словца. То есть вот мне сейчас с тобой кайфово. И это как, ну, это ощутимо, это заметно, это, ну, как, это не для того, чтобы что-то было, а это просто выдача обмена для того, чтобы... Что произойдет, мы понятия не имеем после прямого эфира, как это развернется. Но Оль, двигаться в вопрос. ресурсе важно. Вот Лена задает вопрос, то есть счастье любит тишину, это не про ресурсных людей, получается? У каждого человека счастье свое, вот прям совсем свое. Лена вкладывает понятие счастья свое состояние. У нее Да, оно, скорее всего, ассоциируется с тишиной. да. Для меня счастье, у меня, ну, как в моей ресурсной системе, когда я счастлива, все остальные счастливы. Когда я переполняюсь брызгами шампанского и удовольствия, все остальные начинают заряжаться этим и присоединяться. То есть, когда я в ресурсе, всем остальным кайфово. Классно, очень хорошо сказано, и я полностью поддерживаю. Потому что я как блогер очень много получаю вопросов, типа, зачем ты все это показываешь? Я объясняю, ребят, я по-другому не могу. Просто я такой человек, который должен делиться. То есть, может быть, это у меня в звездах, может быть, на карте, может быть, это в роду, может быть, в характере, я не знаю. Но когда я делюсь тем, что у меня есть, мне кайфово. Тогда почему я должен этого лишаться? Это и есть твой ресурс. Это и есть Да. ресурс, только ты его теперь еще и монетизируешь, ты теперь показываешь людям, тем, кому важно выйти, Да. И также это приносит предъявляться, хорошие ты деньги. их Да. учишь, конечно. То есть кому-то не нужно предъявляться, и он сидит, и для него счастье в Да. тишине. Why not? То есть как бы наш диалог для тех, кто хочет зайти в зону неизвестности и попробовать себя там, где он никогда не пробовал, взять и прыгнуть без страховки, без парашюта в какое-то, знаешь, такое безвоздушное пространство, взять, попробовать предъявляться. Вопрос от Юлии. Быть в ресурсе – это система накопления или этого можно достичь в миг? Вот сейчас я в ресурсе. Вот посмотрите на меня, в каком я состоянии. Я достигла этого состояния, я готовилась к эфиру, и в процессе общения с тобой я еще больше и больше ресурсируюсь. То есть я достигла это в состоянии здесь и сейчас.
И этот поток важно направить в цель, чтобы он не слился. То есть важно его продвигать дальше. Классно. Потому что ты можешь покайфовать и остановился, так, и все, у тебя на 5:30. А главное двигаться, то есть, мы цель почему не достигаем? Нам не хватает силенок дойти. Мы что-то, попу с дивана подняли, и хоба, и все, и уже как бы диван хороший, и попа как бы никуда не хочет двигаться. То есть ответ, ресурс здесь и сейчас. Концентрировать себя и ловить себя на том, в каком состоянии ты сейчас есть. Насколько тебе хорошо сейчас, насколько тебе комфортно, насколько ты адекватен. Дай рекомендацию тем, которые не в ресурсе сейчас. Что им делать? Заглянуть в самого себя и задать себе вопрос, а что я сейчас чувствую. Как правило, люди начинают, знаешь, как идти с верхней части, то есть они чувствуют реакцию, им хочется замереть, им хочется остановиться или сбежать. А что под ощущением сбежать? Что под ним? Какое чувство вызывает желание остановиться, замереть? И вот когда уже вовнутрь человек ныряет, он начинает видеть более-менее реальную картинку. Какое чувство им управляет сейчас? Одиночество, тоски, нереализованности, все. И вот с этой штукой уже работать. Работать со своим внутренним состоянием. А дальше приходить к Ольге, естественно, на ГСР-сессию, хотя бы на диагностику для начала. И уже хотя бы на диагностику для начала, чтобы посмотреть, как работает система, чтобы посмотреть глаза в глаза, кто такая Оля в работе, и насколько ресурсно. То есть иногда диагностика выводит человека в состояние ресурс. Мы еще Хороший ничего не починили. Вопрос задает Лана, извини, пожалуйста. А если комфортно, когда на 5:30? То есть, когда... Жить и радоваться. Вообще прям кайфовать, что если комфортно на 5:30, ничего не менять. То есть если человеку комфортно здесь сейчас, он не задает себе вопросов, что ему некомфортно. Прекрасно. В основном же люди не устраивают состояние, они начинают что-то делать. А если на 5:30 То есть если тебе нравится лежать на диване, ничего не хочется, просто кайфуй от этого состояния. Дай телу возможность полежать на диване. Оно все равно накопится и куда-то тебя приведет. Есть же еще вопрос в том, что мы себе запрещаем лежать на диване, типа а-ля это, а-ля неудобно. Лена, спасибо. Пошла реклама. Тебя уже рекомендуют здесь, на самом деле, присоединились полностью. Лена, спасибо огромное. Меня жена очень довольна. Аня очень довольна, она была у Ольги на сессии, прям ее состояние очень сильно изменилось после этого. Рулят людьми рептилоидный мозг. Получается, травму убирать нужно. Ты согласна с тем, что рептилоидный мозг нами управляет? Да, это, насколько я знаю, то есть это какая-то уже некая, это часть в физическом теле, которая регулирует гормональный состав, и как будто, знаешь, как наше тело по нейронным связям заставляет как будто как реагировать. Я не медик, к сожалению, могу, может быть, неправильно протранслировать, но по ощущениям, что это уже функция тела как-то реагировать. Убирать травмы, да, их обязательно, но докопаться до травмы, то есть сам по себе человек, не дай бог, если он попадет в травму, ему очень сложно из нее выйти. У нас также есть системы кейсов в нашей системе, как травму чинить, как убирать предрасположенность и лояльность к неповторяемости ситуаций, которые были в детстве, как правило, либо там в отношениях с родителями, с партнером противоположного пола. Травмы, да, нужно убирать, но это очень ювелирная и очень деликатная работа. Сейчас в период вот этого коронавируса обращаются люди, у которых панические атаки, страхи? Да, очень много. У нас есть сообщество в Телеграме, сообщество ВКонтакте, и каждый специалист пишет свой кейс и обратную связь от клиентов. Вопросы по актуализации коронавируса последние 2 недели зашкаливают запросы. То есть люди приходят и просят, то есть сделайте со мной что-нибудь, у меня паника, как будто бомбежка на дороге. То есть еще ничего не случилось, а у меня уже фрустрация. Еще в России люди не мрут, как в Италии, в Испании, а нас уже потихонечку, перекашивает, появляется несанкционированная агрессия на близких, появляется какая-то фрустрация, при которой хочется, как бабочка, просто такая замереть, заформализовали тебя и все. То есть вот это вот все, как чинится. Запросов много на самом деле.
То есть за одну встречу это можно починить и убрать эти атаки панические и страх? Или нужно несколько? Панические, ну вот панические атаки, у меня вчера был прямой эфир с медиком, специалистом ГСР, была паническая атака медикаментозная у девочки, которая уже 6 лет на препаратах. За 5 сессий она стала спать, и для нее это прорыв, она стала спать днем и стала спать спокойно ночью. 6 лет на препаратах панической атаки, это жестко. И то есть у нее потихоньку, ну то есть как начинается организм потихоньку отходить от медикаментозного воздействия, которое просто ее купировало, то есть оно превращало ее в овощ. У нее сигналы гасли за счет медикаментозных препаратов. И ГСР-сессия потихонечку, спокойно начинает это, ну как высвобождать. За Вопрос. одну сессию 100% можно убрать фрустрирующее чувство, которое есть здесь сейчас. Давайте последние вопросы, потому что у нас эфир обычно от 30 до 45 минут. А какой ваш стиль работы? Вы любите жесткость? Лана спрашивает. Я обожаю жесткость. Вообще просто везде. Разве это не видно по лицу Ольги, что она любит жесткость? Пожестче. Я структурирована, я бизнесмен, я люблю делай раз, делай два, делай три. Когда все складывается, я начинаю кайфовать от этого. Ты знаешь, у меня вот есть еще один вопрос, очень хотел тебе его задать всегда. Это правда, что наш уровень дохода зависит от нашей сексуальной энергии? То есть чем больше сексуальной энергии, тем больше доход. Как ты считаешь? Взаимосвязано это? Вот смотри, чем больше удовольствия в твоей жизни, тем больше благ ты получаешь. Доход – это один из лакмусовых бумажек, что ты в высоком ранге, либо двигаешься по рангу. То есть это как в социуме принятый критерий. Чем больше у тебя удовольствия внутри, кайфа, тем у тебя больше будет всего остального. Но ответ да. Но только не только в деньгах, а будет во всем клево. То есть двигаться в ресурс, двигаться в жизнь, двигаться Просто в я радость. замечаю, что те женщины, которые вот немножко обладают вот этой мужской немножко энергией, вот энергией самца, энергией вот добытчика, энергией захотел, взял, да, вот они больше зарабатывают. Связь какая здесь? Ну, вот ты сейчас только что и сказал, это женское, это наполнение, это сексуальность, это расслабление. Это когда я просто создаю пространство, начинаю томно смотреть на Чермена и говорить, ты самый замечательный мужчина на свете. Ты способен покорить все вершины. Вообще Мне все. нравится. Вот это женское. Да, мне нравится. Продолжай. Не останавливайся. Я хочу продолжить с тобой сотрудничество. Получается, что если быть в женском состоянии, то денег не будет. Правильно? Если быть в женском состоянии, деньги будут у того, на кого направлено это женское состояние. Вот. Совершенно верно. А Женщина здесь уже выбор каждого. Своего мужчину. Да. То есть женщина направляет своего мужчину. Прям наполняет его. Чермен даже очки приспустил. Да, я даже очки приспустил, потому что Ольга это очень круто делает. Ну вот это... Получается, девочки, видите, как все просто. Вот либо вы сами зарабатываете, но тогда вы теряете эту женскую энергию, либо вы направляете на своего мужчину, и тогда он приносит деньги и делится с вами. Да? Очень круто, очень интересно, очень полезно. Давай сделаем какие-то подарки тем, кто сделает сегодня отзыв о нашем прямом эфире. Я от себя готов подарить свою книгу «Как стать знаменитым богатым» всем, кто сделает отзыв о нашем прямом эфире и отметит нас с Ольгой. Просто сторис отмечаете, ну, можете написать какой-то ключевой инсайт, который вы получили, либо просто поделиться своими эмоциями. И каждому в личку сам отправлю свою книгу. За самые интересные отзывы обещаю еще отправить 4 подарка. Об этих подарках вы узнаете уже в личку. Ольга, какой будет подарок от тебя для тех, кто сделает отзыв? Присоединяюсь к твоему подарку. У меня есть все практически твои книги. Они ездят со мной по всему миру в чемодане. Это уже практически их запаркованное место. Подарок от меня диагностика. При условии, что человек отмечает в сторис наш с тобой эфир, делает хэштеги на твой, на мой аккаунт, и потом по результатам диагностики напишет отзыв, что ему дала диагностика в реальности. То есть, чтобы это не было просто бла-бла-бла, чтобы человек провел работу над тем,
когда в него вложили ресурсы, показали ему точку выхода. Круто. Диагностика Насколько я будет в знаю, это подарок. подарок на 10 тысяч рублей. Насколько я знаю, у тебя Да, это диагностика. подарок на 10 тысяч рублей. Если 10 человек не тысяч. хочет заморачиваться с анализом, не хочет делать отметки в сторис, а хочет просто получить диагностику и двигаться дальше, у него будет 70% скидка. Круто, классно. Мне кажется, очень круто, друзья. Сегодня я брал интервью Ольги Матвеевой, специалисту по ГСР, одному из самых сильных специалистов этой методики. Вы можете зайти на ее аккаунт в Инстаграме, почитать более подробно ее посты и понять, что же это за методика такая, ГСР. Я, Чермензотов, пиарщик, сегодня делал все возможное, чтобы раскрыть немножко Ольгу и ее методику. Занимаюсь продвижением людей в средствах массовой информации. И первым 5 людям, которые, скажем так, сегодня захотят мне написать, я от своей компании сделаю бесплатный аудит личного бренда. Ольга, спасибо тебе большое. Мне кажется, получилось очень круто. Обязательно сохрани эфир и пускай его посмотрят все наши подписчики. Спасибо тебе. Спасибо. Хорошего Я благодарю дня. тебя. Да, тебе тоже Благодарю. хорошего дня. Пока. И в бассейн. Прыгай в бассейн. Прыгать в бассейн. Конечно, мы же Отлично. договаривались. Так, подожди. Сейчас я мужчину позову. Давай, давай. Не-не-не, я вообще вообще без разговоров. Все ждем. Сейчас я наушники сниму. Сейчас придет мой муж. Да, вообще легко. Все ждем. Прыжок Ольги Матвеевой в бассейн. Такого еще никогда не было на моих прямых эфирах. Сейчас. У-у-у. На эфир я как на праздник оделась в красивом платье. В этом весь Потому прикол. что у нас только теперь прямые эфиры начинаются с красивых платьев. Прыгаем! Да, Прыгаем! отлично. Все. Мужчина нашелся. 3, 2, 1. У-у-у! И 3. Вита! Раз, два, три. Ю! Вот это сумасшедшая женщина. Друзья, живите по радости, берите пример с Ольги Матвеевой. Вот с таких женщин, как она. Всем спасибо, хорошего дня. Пока.